Перша міська лікарня. Нині тут реконструюють приймальне відділення екстреної допомоги. Ось тут монтують новий теплий бокс, куди швидка привозитиме пацієнтів. И больных мы могли транспортировать и зимой, и летом, дождь. Все это будет в очень комфортных условиях. Бокс на 2 машины. Далі показує, як працюватиме схема прийому хворих. Тут одразу поставлять діагноз. Спочатку на відповідне обстеження – рентген, кімната консультацій, операційна або ж кабінет інтенсивної терапії. Отдельный кабинет, эндоскопия, гинеколог. Все мы это сможем сделать. Дальше у нас есть лаборатория, которая будет делать весь скрининг, все обследования. Потім пацієнта направляють до профільного фахівця. Це один з кабінетів. Тут проводитимуть найскладніші операції, запевняє Лариса Мамаєва. Прийматимуть понад 200 пацієнтів за добу. Ущемленные грыжи, холециститы. Единственная больница, которая в нашей области, это наша больница, которая делает папиллосфинктеротомию. У нас масса таких операций, которые делаются именно малоинвазивно и именно только в нашей больнице. У нас очень развита пункционная биопсия, мы пунктируем все абсолютно органы, в том числе и печень, при абсцессах. Раньше эти больные оперировались открытым способом, и это было 90% летальности. Сейчас это 100% выздоровление. Вартість проєкту – понад 40 мільйонів гривень. Мета – надавати медичні послуги на європейському рівні, наголошує міський голова Вадим Бойченко. Квалифицированными врачами. Есть уже современный рентгенаппарат, который мы приобрели в прошлом году. Суперсовременный УЗИ-аппарат, суперсовременный КТ сегодня стал на вооружении здесь, в экстренном отделении. То есть мы даем широкую диагностику и быстро ставим диагноз, и, соответственно, тогда быстро наступает процесс выздоровления. Планують відкрити оновлений медзаклад цьогоріч у жовтні. Анна Мальцева, Кирило Піхно. Інформаційна програма «Дзеркало».